Так, добрый день. 18 июня 2023 года, погода города Санкт-Петербург. У нас сейчас 1 часов 30 минут, вот, и плюс 21 градус. Очень жарко, если бы не ветер. Ветер реально прохладный, холодный. Я бы даже, честно говоря, лучше, наверное, бы какую-нибудь, не знаю, толстовку бы даже нацепил под этим ветром, потому что когда он не дует, все очень вообще печет сильно. А сейчас, когда он подул, небо абсолютно голубое, безоблачное. В общем, погода, конечно, все равно потрясающая для прогулок, для уличных каких-то времяпроведений. Да, мне кажется, здорово. Так, что у нас интересненького, собственно говоря, 18 июня. Да, единственное, что все зеленое. Зеленая парковая зона, обалдеть. Молодцы, ухаживают и стригут, все вообще классно. Значит так, праздники. Я бы, конечно, выделил День сыроделов. Интересное занятие, интересное увлечение. Вот. Но сегодня не могу не пройти мимо. Сегодня День медицинского работника. Супер, социально значимая профессия. Вот. И, собственно, говорят те люди, когда все каким-либо... В общем, они одни из первых, кто приходит на помощь. Вот, поэтому уважение им. Вот, и с праздником. Всем хорошего дня. До свидания.